Хроническая диарея у кота – это не просто чувствительный желудок. Постоянно мягкий или жидкий стул означает, что кишечник воспален, микрофлора нарушена, а полезные вещества из корма почти не усваиваются. Со временем это приводит к истощению, ухудшению шерсти и снижению иммунитета. Кот сам не справится, его ЖКТ нужна помощь. Кишечник необходимо заселить полезными бифидо- и лактобактериями, которые помогут восстановить баланс микрофлоры кишечника, поддержат слизистую и нормализуют пищеварение. Когда микрофлора восстанавливается, стул постепенно становится стабильным, уменьшается воспаление в кишечнике, и организм кота снова начинает нормально усваивать питательные вещества. Если у кота регулярно мягкий стул или диарея, не игнорируй это. Поддержка микрофлоры пробиотиками может стать первым шагом к восстановлению нормального пищеварения.